Ребята, всем огромный привет! Вы на канале Молот. И сегодня мы будем выживать. У нас первые уроки разводить костер. Я вам покажу, как это делать. Хотя сам я, неопытный, но я вам покажу. Мы сейчас в лесу стоим. Вот, у меня с собой вообще абсолютно ничего нет. У меня есть только зажигалка и есть ножичек. Я вам могу показать, как это все можно сделать, как развести костер, чтобы отходы вам не замерзнуть, какой-нибудь таежный в лесу. Вот, и я сейчас буду вам показывать примерно, как это все делается. То есть у меня есть сумка. Вот. Здесь только у нас зажигалка одна газовая. Вот такая вот. Потом из пятерочки. И красивая зажигалка за 60 рублей газовая тоже. Вот такая красивая. Все. Потом у меня в сумке только лежит. Это у нас телефон. Это у нас, ребята, и еще кофе 3 в одном. Я покупал. И сооружение. Мы берем одно сооружение под названием нож. Вот. Сумку мы вешаем на плечо. Все. Сейчас нам нужно собрать какую-нибудь сухую кору, чтобы положить под низ костра, чтобы зажечь костер. Правильно? Правильно. Вот. Пойдем сюда, вот, к этому дереву даже подойдем. Посмотрим. Тут она сырая, конечно. Ну ладно, снимаем кожу. И начинаем, ребят, нарезать. Движениями. Оп. Короче, коры насобираем сейчас. Буквально горсть, ребят. Больше не надо. Больше не надо. Вот. Сухая вроде кора. Все. Абсолютно никого в лесу нету. Я один застрял в лесу. Я вам покажу уроки выживания. И плюсом на этом примере я буду сам обучаться выживать. Вам показывая что-то интересное, красивое, природу. Оп. Короче, вот, примерно насобирали. Буквально мало, я так для примера покажу. Вот, сухая. Потом расчищаем снег. Где мы хотим костер развести. Допустим, даже вот здесь вот. Так, сумку я вешу на вешалку. Ножом расчищаем. У нас есть здесь снег. Это проблема, спросите вы. Да, это проблема на самом деле. Но мы сейчас попробуем просушить снег нашими зажигалками. Мы ложим сначала кору. Вот так вот ее распределяем. Вот, наламливаем. Вот она хрустит, значит сухая. Вот так вот просто сверху что-нибудь. Так. Все. Теперь нам нужно нарвать дрова. Они, возможно, в большинстве случаев валяются прямо у вас на дороге. То есть сухие, не сухие, это мы сейчас все проверим. Вот пойдем сюда, пройдем немного, посмотрим. Вот, это сырая полностью. Сырая хвоя. Так, ну там, короче, все сырое. Потому что вы сами понимаете, какая погода, какой климат у нас стоит. Сухие дрова. Я тебе покажу. Сейчас как-нибудь убрать. Нет, точно не сухая. Она вообще-то маленькая. Продолжаем. Ребята, сейчас я вам покажу. Я тебе даю сухую. Вот, допустим, берем. У нас получается вот такая штука. Попробуем сейчас ее прогреть. Хорошенько. Потом накинуть
такую штуку. Ну, сейчас попробуем. И, ребята, если не получится вообще развести костер, вы обязательно пишите комментарии. Попробую еще раз. Потому что я вместе с вами практикуюсь еще. Все. Мы идем, получается, вот сюда вот. На место костра. Все складываем. Сейчас все накидаем сюда что-то хорошенького, новенького. Вот. А где же моя сумка? Вместе к этой трухе. Оп, оп, оп. Оп, ребят. Как хорошо-то идет, да? Вот. И тут уже, я могу вам сейчас показать. Вот. Уже сухая. То есть ее можно у нас, получается, наломать. Оп. И кидаем ее сюда. Это тоже все остальное со снегом мы выскабливаем, чтобы оно не мешало нам. Разведи костер. Ебать, как пахнет-то, блядь. Я что-то охуел. Ребят, пахнет очень вкусно. Прям лесной таежный. Второй вот так вот. Все, достаем. Блядь, лампушка падает мне сверху постоянно. Летучие мыши, что ли? Сейчас я возьму. Если хорошо, не забывайте обязательно подписываться на мой YouTube канал Молот. Здесь будет очень много хорошего контента. Обязательно, как говорится, пишите свои комментарии. Все. И начинаю прогревать нашу труху. Сначала лучше, наверное, вот этой. Ребят, абсолютно нет ничего у меня. Неудобно. Берем, если не получается, берем просто обычно. Начинаем поджигать. Чтобы она полностью сама загорелась. Чтобы ее потом подкинуть под низ. Она сама начала жить, нахуй. Не, это опасно, ребята. Что за хуйня творится? Начали зажигалки просто ломаться, нахуй. Короче, я уже в лесу примерно где-то час нахожусь. Мне на самом деле немножко страшно становится. Вот. Но я, кажется, начинаю немного понимать, то, что Стругалова может нам не помочь. Нам нужно найти сухую поверхность. Вот. Мы берем одним движением рукой, нажимаем на нее, она ломается. Вот. Втыкаем нож в дерево и начинаем стругать. Ну, вот она.
Хороша дурка. Собакина. Так, ладно. Короче, епона твою же мать. Ну, короче, мы ее полностью все. Она, возможно, не успела мне этот полностью вся весь климат, вся вот эта вот хуйня. Ребят, извиняюсь за мат. Не, она сырая здесь. Все равно. Твою ж дивизию, а. Оп. Короче, ребят, видимо, сегодня у нас урок провален. Я застрял далеко в глуши. Вот. Но я, ребят, как я говорил, я практикуюсь вместе с вами на данный видеоролик. Если он куда-то попадет, обязательно пишите в комментарии. И пишите лайки. Напишите в комментариях, потому что я такой долборез, который не смог развести костер. Блять, вот такая вот хуйня. Ну, как говорится, мой опыт и опыт вообще нет. Но подскажите обязательно в комментариях, как можно сделать лучше. Я сниму еще более длинный видеоролик. И костер будет стоять хороший. Домиком. Вот. Тогда надо собираться домой, в холоде идти пешком. Сегодня я в лесу точно не останусь. Так что обязательно, ребят, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами был Молот. Как говорится, мы только начинаем. Вот. Поэтому для вас специально на подписку нажимайте, чтобы она стала серой. Блять, ну ладно, все, всем пока.